Вона на це тренер програми Мистецтво постановки цілей. Саме про те, як правильно поставити ціль перед собою. і Чи взагалі варто це робити? Адже живуть люди безцільно і не страждають. Будемо говорити найближчим часом. Доброго ранку. Ілонат, ну, знаючи ваш характер, тренінг мистецтво, постановки цілей виник саме тому, що ви зрозуміли, що багато людей просто або не ставлять перед собою цілі, або якщо і ставлять, то робляться якось. Ну, не так, щоб а, тут ціль можна було досягти. Чи можливо я помиляюся? Ні, ви не помиляєтесь. По-перше, можна я російською. Спочатку я зрозуміла, що наконец, мені вдалося поставити перед собою реальну ціль, лично перед собою, і наконец, її достичь. І мне уже, извините, далеко за 30, можно выйти замуж за принца. И оказывается, мне повезло. Сейчас вообще осознание собственной цели, не говоря уже о достижении, это большая проблема. Мое желание просто помочь, потому что, как вы правильно заметили, люди не просто доживают до 50, 60, 90 лет бесцельно, Помните, как у Павки Корчагина? «И стыдно за бесцельно прожитую жизнь». Люди страдают, и, в общем, это вызывает ну, целый комплекс проблем в нашем обществе. Постановка целей – удивительно, удивительно тонкая, деликатная вещь. Я позволю себе привести цитату знаменитого Брэда Питта. Он в каком-то очень честном интервью вспоминал об этом, мне понравилось, я запомнила. Он сказал, когда мне стукнуло 30 лет, я сел, задумался и сказал себе, все, я больше не смею откладывать. Я должен четко сейчас решить, чего я хочу и как этого достичь. Представьте себе, Брэд Питт, красавчик, умница, которого мы знаем, вот такие вот проблемы. В что уж... Все е, да. Да. что уж говорить про нас, запутавшихся и несчастных. Мне кажется, главная проблема здесь в том, что наш человек по-советски, он очень сильно стрессирован. Когда человек стрессирован, он не может ставить перед собой творческие цели. Он достигает того, чего сказала мама. Сказал папа, дедушка, тетя Клава. Доказать Машке, что я не дурак, там, купить машину. Люди принимают это за цели. На самом деле это не оно. Даже если ты поставил себе цель купить яхту, главное же не купить ее там, главное как. Во-вторых, люди не учитывают талант. Они не учитывают, к чему они лично приспособлены. Опять же, школа, семья, детский сад и так далее, окружение Призвано доказать нашему человеку, что завод ⁇ маленький вариант. Маленькая, но стабильная зарплатка. Мало ли там что? Разум вообще человеческий, тоже удивительная штука. Он не призван сделать нас счастливым. Разум у человека для того, чтобы человек выживал. И когда ты это осознаешь, он в любом случае будет тявкать. Если ты чего-то себе там запланировал, он ну, подожди, подожди, вдруг ты станешь богат, знаменит, придут там, не знаю, рейдеры, налоговая инспекция, большевики в конце концов опять раскулачат, унизят, убьют, и этот разум тявкает, постоянно тявкает. Не надо, мы сидим, у нас все есть, пельмени, есть телевизор перед нами, чуть-чуть надо, за шиворот не капает. И обычному средиземноморскому человеку этого достаточно. Успеха достигают те, кто наступают на горло этой собаки загоняют ее в будку и идут за своей мечтой. И тут самое-самое главное определить ваша эта мечта. Чи це нав'язане соціумом? Да. Найчастіше буває саме ціль, яка нав'язана соціумом. з самого да. дитинства. Нам розказують в тебе повинна бути там стабільна ну, професія. Професія. Да. А, якщо ти жінка, чоловік, дитина, да. квартира, машина чоловікові розказують. І тут, тут виникає взагалі величезна проблема, яка просто такий лабіринт розуму, тому що з одного боку, якщо я від цього всього відмовляюся і кажу, про те, ну чому я нормально живу, в мене і так, от все чому мені більшого хотіти? Це також неправильно. и хотеть чего-то як как понять, где навязаны социумом, а где те, что действительно хочу я? Вот это главный секрет тренинга, это так называемое упражнение по, как бы это правильно сказать, нахождение собственных убеждений и выплевывание из себя убеждений ложных. Это очень тяжело, люди иногда рыдают, Оказывается, в желании выйти замуж, ты вышел, вышел замуж, женился, там все что угодно. Проходит 2-3 года, и ты понимаешь, что тебе это не надо, а дети. Секонд-хенд? Куда? То есть очень трудно понять, действительно, ты этого хочешь или нет. Здесь очень помогают упражнения на развитие творческого воображения, как это ни странно, потому что человек который не развит в этом смысле, в творческом, он не в состоянии понять, чего хочет его душа. Самый главный признак того, что вы идете правильным путем, у вас поет, поет душа. Далай-лама, замечательный человек. Если вы идете правильной дорогой, день это дня вы становитесь счастливее, здоровее, красивее и радостнее. Вы много видели людей в 40, в 50, которые излучают радость, уверенность и красоту? Ну, вон и ела их на вот, Вот, Я удивляюсь вообще, как они здесь есть, потому что мама сказала, это не так, а ты еще не за. у тебя нет машины? А, какой кошмар, ужас. Да если я не хочу возиться с этим драндулетом, у меня все нормально, я просто не хочу. Угу. Как это, как это, как это? То есть, и человек, конечно, человек существо стадное, ну, если угодно, соборное. Конечно, он слушает, конечно, он воспринимает, конечно, он впитывает. Более того, есть феномен, любой психолог, честный, подтвердит: если ребенку от 3 до 12 лет внушает ты никто, сиди на горшке, и не тявкай, твое мнение вообще никто не слышит. Это очень хорошая почва для того, чтобы человек не знал, чего он хочет, чтобы человек не состоялся в жизни, чтобы он делал то, что ему сказала: мама, папа, соседка, тетя Клава и так далее. То есть, Теріальна проблема. Uh -huh. А от е цікаво, ну, припустимо, от людина прийшла на тренінг, а більш-менш з'ясувалася зі своїми бажаннями, там я хочу мільярд доларів, або, там не знаю, красиву дружину або що. Yeah. Ну, Слово, умовно, умовно так кажучи, я там хочу досягти Нірвани, ну чи кому що. А, далі людина йде додому, там її зустрічає старе оточення, яке знову нав'язує. Да нет, ну ты хочешь там небольшую зарплату, стабильность заради стабильности и тому подобное. А есть ли какая-то возможность отгородиться потом от чужих желаний, от чужих идей? Конечно, есть. Все дело в том, что если цель истинная, как бы ее не проверяли и как бы ее не пробивали на прочность, она останется с вами. Есть очень хороший прием, я часто рассказываю об этом на тренингах, как наши мамы ликвидируют цели дочерей, и, ну и в принципе и сыновей Все. тоже, не говоря даже ни одного слова приходит девочка говорит, мама, все, я люблю Васю, я выхожу замуж за Васю. Что делает мама? Лицом. Можете сделать, Наташа? я так не могу. Я так витаю в своей мамы, которая отдала мне что ты там в 12 роков закухалась. Это еще не все. Причем для меня это была тогда психологическая травма, я даю сейчас. Это называется разрушение цели человека без единого слова. Я тоже такое умею это брезгливость, разочарование. Ну, в общем, это выражение лица, мне да, трудно. И тот свет, да, что да. в окне есть -за Есть по-другому, есть очень просто. Например, вы приходите и говорите, Илона, mm -hmm. ты знаешь, вот я решил вообще открыть там ресторанчики. Елки-палки, давно тебя не рыберили, давно тебя не драла налоговая, я понимаю, что, что спокойная сейчас, жизнь ну, ладно, для тебя закончена. Все дело в том, что вот этот прием до определенного возраста, он запрещенный. Понимаете, пока у человека не созреет конкретное мышление, пока оно не вызреет, делать этого нельзя. А вот потом, когда человек уже за 20, когда у него сформировались все оболочки, корочки мозга, когда он уже стабильная личность, чего-то там прошедшая. вот такая вот штука, когда, ой, ну, ну, если тебя это не сломило, значит цель и... Истинная. Мне лично везет, он, ну, у, меня есть друзья, которые ставят перед собой какие-то цели, и они такие, Илона, давай вот я сейчас вот это вот, и я такая, «А оно тебе надо? А что мама скажет? То есть у нас проходит mm -hmm. такой вот Мини mm -hmm. б... mm -hmm. да, такой брифинг, я не знаю, как это назвать, и такие, фу, ну, слава богу, цель истинная, будем, будем добиваться, то есть не испугай. Причем я задаю подковыристые вопросы, обидные вопросы, то есть я знаю, куда ударить. Это один из приемов, как осознать, это твоя цель личная, выстраданная или нет? Ещё вот таке э, питання як не стати таким собі Ну и не знають тираном и, и, и так, такой поганой редиской, скажем так, а, и не ломать чужие цели. То есть а, не, не тиснуть на людей, чтобы им что-то навязать. Если человек целостный и состоявшийся, вот такие вот штуки только укрепят его в своей истинной цели. То есть на самом деле ты понимаешь, что ты оказываешь человеку услугу. А во-вторых, я всем рекомендую, чтобы там не зам... бронзоветь при жизни и не, зав... не обзавестись короной, относиться к жизни как к игре и к себе. Но ну, люди, которые относятся к себе всерьез, ну, мне кажется, это такой тяжелый случай. А уж к жизни вообще, все равно все не уйдем отсюда живыми. Ну чего относиться к этому? Ион, давай, значит, с чем она Людям дуже... Інколи буває соромно ем, визнати свою справжню ціль, тому що може бути таке, що ціль всього життя дійсно купити там, яхту, купити машину, купити будинок. І це справжня мета, оця мета, до якої людина буде йти там за ну за власний будинок за усім. Але при цьому ну, не зовсім же ж приємно здаватися от таким от скрягою е, в оточенні. І тоді, можливо, виникають якісь, е, ну скажімо так, це ре... ну, інші відсторонені цілі, які які я реалізую для того, аби ну здаватися іншою людиною. Наскільки от психологічно, наскільки психологічно це правильно. Вообще-то. Сматы с... одну сильный, а но срома Ну, В общем, когда. Это опять же это говорит о том, что ваше внутреннее для вас не столь важно, как давление внешнего. Mm -hmm. Это опять говорит о том, что вы человек не созревший. Неважно, сколько вам, 70 или 80. Всем людям, которые не знают, чего они хотят, или людям, которые несчастны, следует сказать одну правильную вещь: каждый из вас гений, буквально каждый в чем-то. Очень мало, когда в чем-то одном. Бывает и такое. Ну, например, лепить и зажигать, обжигать, да, обжигать в печи фарфоровых слоников. Если вы делаете это с колоссальной радостью, люди чувствуют радость, заложенную в предметы, вещи. Если вы для этого родились, то ну, замечательно делайте это. Это ваше. Вы самое главное увеличение радости постепенно если вы стыдитесь своей цели значит она либо неправильная либо она интерактивная либо внушенная кем-то и опять же вы говорите купить дом купить яхту это средство принятое за цель вы хотите заработать денег у нас сейчас весь мир болеет этой болезнью заработать бабла срубить как сейчас да. говорят не особо вкладывать это не цель справжним это как как например хочу танцевать хочу петь, хочу делать это лучше всех. К чему у вас есть талант, тяга? Обычно все детские привязанности, все детские занятия такие вот настойчивые. Они всегда говорят о том, указывают нам цель. У меня есть приятельница, которая очень в детстве любила делать уколы мягким игрушкам. То есть все мишки, все куклы, Было были наколотые. уколы, были наколоты, да. Вот она прекрасный терапевт, то есть она вот, вот мечта, это оно. Понимаете, угу. о чем я? Если ребенок сочиняет стихи, это оно. Если ребенок танцует, если ребенок там лицедействует, это все оно. Нужно идти и не бояться. Страх парализует творчество, стресс парализует творчество. Школа учит нас выживать то грубо говоря в школе сейчас даже в самой хорошей дети приходят и их обучают когда они убегают от медведя двойка мама выговор дневник вызов в школу это когда домоклов в меч самое лучшее образование это образование в радости когда человек приходит и ничего не боится чтобы определить свою цель нужно прежде сначала определить чего ты боишься свои страхи когда с этим все ясно идем дальше Угу. Виходить, що в принципі головна і єдина мета у людини це бути чи стати щасливим. Да! А все, що нам потрібно для щастя, це от такі це не цілі, це просто сходинки до мети, до цілі до стати щасливим. Комусь для щастя потрібна дійсно яхта, а комусь для щастя потрібно навчитися тих от слоненяток в печі обпікати. Саме головне отримати від заняття радість, це звісно. Ну, все-таки тут є аспект. Ну, наприклад, я хочу отримати там оскар за найкращий сценарій, або поліцеровську премію за найкращий репортаж. Або еще что-то. Тут, конечно, все не так просто. Как я буду идти? Если вы хотите дом своей мечты на берегу, как вы будете к нему идти? Во-первых, нужно расписать свои ресурсы. Деньги – это ресурс, ваш характер – это ресурс. Ваша семья, если она за вас, это ресурс. Если нет, это антагонист ресурса, это гири на ногах. И уж простите меня за то, что я сейчас скажу, но есть семьи, от которых нужно бежать, просто за дров хвост. К сожалению, mm -hmm. это факт. Если семья вас тянет на дно, ну, обеспечьте как-то. Конечно, я не Абсолютно не агитирую за то, что нужно бросать детей и жен на произволящее И заниматься своей карьерой Но когда стоит вопрос слава, популярность, известность или семья здесь, Запорожье Надо уметь ставить точки над «и» Нужно принимать решения Что будут делать ваши родственники, пока вы добиваетесь цели? Это тоже ресурс Конечно, нужно взвесить все свои «за» и «против» Самое главное – не становиться рабом средств рабом денег. По поводу полицейской премии. Если я ее хочу, мне, наверное, стоит задуматься о том, осуществимо ли это в Запорожье. Это первый вопрос. Если мне нужно выехать, где я буду жить, что я буду есть, во что я буду одеваться, есть у меня подушка безопасности на это время. И, конечно, нужно трезво взвесить свои вещи, свои таланты. Я знаю многих людей, которые уверены, что они блестяще пишут, а на поверхку это просто ерунда. И, ну, вы тоже, да? Считают стихи по телефону по вечерам, и сидишь, ну Господи, какая дрянь. На что я трачу свое время? Отказать человеку не хочешь, потому что он мил, или у вас какие-то дружеские отношения. Но я сталкиваюсь с этим достаточно часто. Угу. Ну, За я. тренинг, искусство постановки тела, на который приходит на цей тренинг, может чему-то реально научиться? Однозначно. За она, один тренинг? Естественно. Однозначно она поймет, чего она боится, что мешает однозначно. И очень хочу, надеюсь, что мы влезем, человек выяснит свои основные направления. Ну, во-первых, кто он по темпераменту. Во-вторых, кинестетик, он рационал, визуал, аудиал, это второе. Выявить свои какие-то творческие компоненты, свои плюсы. Ну, постараюсь, минусы, наверное, все в курсе. Ну, может быть, и не все. Я еще не знаю, включу я туда минусы или нет. Плюсы будут точно. То, в чем вы можете реализовываться дальше. Рекомендуется медитация по поводу своего детства, что вам там доставляло самое большое удовольствие, именно в детстве. Не обязательно заниматься, если вы хорошо в детстве пели, не обязательно сейчас идти куда-то там в караоке бары и говорить, давайте я буду петь. Но совмещать и делать себе приятное. Ну, шаманская практика знаменитая. Когда человек заболевает, первый вопрос. Когда ты разучился получать удовольствие от танца, пения, рассказов, да, вот тогда ты перестал быть счастливым. Да, вот именно тогда. Если простые радости эмоционально не доставляют тебе удовольствия, ты не туда идешь. Это однозначно. Общество у нас больное. Людям вообще доставляет умственную работу невероятного просто накала, выявить, в чем же я хорош, в чем я плюс. У нас какая-то такая славянская стыдливость нездоровая. Сказать, я вот это делаю хорошо, вот здесь я просто мастер, а лучше меня нет. Ну, я не знаю, тетя Клава говорила, что Вася лучше. Понимаете, о чем я? Выявить, похвалить самого себя, это оказывается большая проблема. Точно так же, как до конца, до конца продумать свои минусы. Дякую, я сподіваюся, що ми навчимося, чи, хоча б, зробимо перший крок на зустріч навчанню і на зустріч своїй справжній цілі. Спрощаємося з Ілоною Наникіною і йдемо далі. Переходимо до рубрики під назву Еврика, в якій покажемо топ отрут, тобто найпопулярніші отрути, які ми користувалися за усіх часів і в усіх народах.